Итак, здорово всем, парни. Ну что, у нас опять рейка. Так, появилась, значит, проблема. Это стуки на неровной дороге. Особенно и когда едешь потихоньку по какой-то либо грунтовке, у нас непонятные стуки. Вот. И плюс еще стук у нас, когда стоит машина свободно в нулевом положении рулевого колеса, немного вот так вот, сейчас, господи, заткнись ты, вот так вот делаем и слышим стуки. Это стуки не от карданчика, не от хомутов, не от чего-либо, не от электроусилителя руля, а именно стуки у нас от рейки. Как это проверить? Да много у меня видео было по этому поводу, но тем не менее, давайте повторюсь, мало ли кто-то может быть у нас впервые на канале и вообще может быть впервые купил Ладу Калина и не знает, что как продиагностировать, что как увидеть. Я хуй знаю, блядь. Не обращайте внимания на это. Это у нас конденсат от кондиционера, вот с этого шланга. Как ее проверить рейку? Да легко. Взять за ус, вот он. Идут вот сама рейка, и тут идут усы, которые в них ворачиваются рулевые наконечники и непосредственно крепятся к стойкам. Вот. Берем, значит, вот так рейку, зажимаем ее в руках и трясем. Видим, даже слышим, что у нас появился небольшой люфт. Что делать в этом случае? Год назад я уже немного подтягивал рейку, а полгода назад я ее потом в дальнейшем смазал. Кстати, видео оставлю здесь вот сверху для тех, кто не видел, потому что в комментарии, если почитать, многим это помогло. Руль стал намного крутиться интереснее, намного легче и все остальное. В общем, одни плюсы, поэтому не забывайте почаще мазать рейку. Смазал рейку я, не снимаю ее. Так, что будем сейчас делать? Да будем опять-таки ее подтягивать, но это уже лишний звоночек у нас к переборке рейки. Возможно, для начала мы сейчас просто подтянем. Ну, главное, чтобы немного подтянуть. Если вы сильно подтянете, то рейку у вас будет закусывать. Колесо у вас не будет обратно само возвращаться. Допустим, при повороте, вот вы когда крутите рулевое колесо, а потом даете газу, чтобы надо было, допустим, или прямо немного поддаете газ, и у вас руль сам возвращается. Если вы перетянете рулевую рейку, руль сам возвращаться не будет. И такой неприятный момент, когда вы едете по дороге, по трассе с такой более-менее такой нормальной скорости 90 км в час, то ну даже если выше, там 130, 140, 150, у вас будет закусывать руль, если вы перетянете рейку. Это очень чревато и это очень опасно. Поэтому надо подтягивать рейку, естественно, с головой. Так, что нам надо? Вообще, как бы в идеале, по-хорошему, надо снять аккумулятор, надо снять аккумуляторную площадку, чтобы отлично, без какого-либо геморроя, добраться до рейки, вот до этой части, и снизу у нее есть гайка, так самая называемая, к которой можно подлезть к этой гайке спецключом. Именно вот такой ключ. Такой ключ стоит в районе 130 рублей. То есть, хочу заметить, этим ключом мы подтягиваем натяжной ролик на ГРМ, а этим местом мы подтягиваем рейку. То есть, имейте в виду, такой ключ 130 рублей всего лишь стоит. Поэтому так, сейчас, значит, полезем немного подтягивать. Попробуем без снятия всего, просто долезть. Мне, по-моему, один раз как-то это получалось. Но, по-моему, это получалось на двенашке. Не помню, на колени получалось это или нет. Вот чуть подтянули. Чуть уперлось. Вот, я надеюсь, на камеру было видно, что подтянул, и уже смотрим. У нас ничего не стучит, ничего не болтыхается. И, соответственно, давайте посмотрим на руле. Сейчас перчатки сниму. И, соответственно, на руле у нас
ничего не стучит, не люфтит. В общем, вот такая вот небольшая подтяжка. Поедем, сейчас прокатимся, посмотрим, будет ли стук у нас по грунтовке и будет ли закусывать руль. Так, отключим кондиционер, откроем форточки, чтобы слышать, все контролировать. Руль вроде нормально крутится. Нам сейчас хотя бы проверить на подкусывание, на то, что рейка у нас не закусывает на скорости. Руль назад возвращается. Скорость 90. Не, руль нормально, не закусывает. Все отлично. Отпускаем руль. Отлично. Руль возвращается на место. В общем, вот так вот, ребята. Значит, если еще раз говорю, если у вас начинает стучать рейка, попробуйте, подтяните, и не будет у вас никакого стука. Но если у вас, естественно, очень сильно гремит рейка, и она гремит давно, скорее всего, подтяжка вам не поможет, потому что уже разбита втулка в рейке, и вам потребуется ремкомплект, надо будет снимать рейку и перебирать ее. Перебирал я года 3-4 назад свою рейку. Вот повторюсь, что это уже была вторая подтяжка. То есть первая была в районе года назад. Полгода назад я еще раз ее смазал. И вот за истечением года после того, как я подтягивал первый раз, вот сегодня второй раз, значит, ее подтянул. Еще раз говорю, не перетягивайте рейку у себя. Я говорю, еще раз говорю, что не перетягивайте рейку. Это чревато последствиями. Во-первых, я говорю, будет клинить руль, во-первых. Во-вторых, чем сильнее вы перетянете рейку, тем быстрее она выйдет из строя. То есть быстрее у вас разобьет втулку и быстрее вам будет нужен ремонт. В следующий раз, если я буду подтягивать рейку, если, это будет, если у меня втулку сейчас разобьет довольно-таки быстро, через неделю, через две, это в самом худшем случае, а в лучшем случае, может быть, полгода или год она у меня опять проездит нормально. Вот, не знаю, посмотрим в следующий раз мои манипуляции перед переборкой рейки, протестируем все народные методы. Это будем вставлять водопроводные трубы, муфты и все остальное. Поэтому по поводу рейки у нас еще будут много доработок, но пока эти доработки не наступят до тех пор, пока у меня не застучит снова рейка. В общем, как-то так. Поэтому не буду я в следующий раз подтягивать рейку рулевую, попробуем народные доработки. То есть вставим переходную муфту на пластиковые трубы. Вот, либо саму трубу туда запихаем. То есть вариаций много доработок рулевой рейки. Есть даже отдельно продаются капролоновые втулки. То есть, грубо говоря, так наглядно покажу, что заводская втулка, которая стоит в рейке, она вот такая вот белая, узенькая. Есть капролоновая втулка, это совсем другой, более прочный материал, чем просто пластмасса в рейке, в ремкомплекте и в заводской рейке. И она вот немного шире, вот эта капролоновая втулка, и, естественно, сам материал намного упруже, чем простая пластмасса в ремкомплекте. Поэтому много вариаций доработки рейки. И как у меня отхлебнет рейка, будем пробовать все вот эти доработки. Начнем с самых простых народных способов. В общем, как-то так вот. Был вот такое сегодня небольшое, но думаю, что полезное видео. Не забывайте про свою рейку. Вовремя ее обслуживайте, вовремя ее подтягивайте. И будет вам счастье навсегда. Всегда не будет, это, конечно же, Калина.
В общем, такой сегодня небольшой видеоролик. Я думаю, он кому-то будет полезен. На сегодня все. Всем огромной удачи и давайте всем пока. До скорого. Счастливо.